Показываю, как выглядит услуга дополнительная уход в красный спектр. Это диммер устанавливается на лампы. И вот сейчас 100% яркость лампы, 100%, да? А можно сделать вот так вот плавно, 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 как будто затухание огня происходит. Как будто он уже вот такой красного цвета уже все. Это декоративная функция дополнительно и еще и полезная в том плане, что если можно сделать, например, не 220-240 вольт, как в розетке, а там 180, например, уже лампочки вообще не будут перегорать. Ну и красиво очень можно сделать так, затухание как будто огня. Вот яркость полная, горит огонек как будто, а можно вот так красиво, в общем.